Всех приветствуем на канале «Советы для здоровья». Желаем вам крепкого здоровья и хорошего настроения. Итак, в данном видео хотим поговорить о самых эффективных способах лечения кашля. Лечение кашля у детей луковым отваром. Этот рецепт использовали еще в прошлом веке. Однако от этого он нисколько не потерял своей актуальности. Как приготовить луковый отвар? Измельчите 2-3 очищенных луковицы среднего размера и поместите их в неглубокую кастрюлю. Залейте луковицы молоком и отварите их до мягкости. В теплый отвар добавьте мед из расчета на каждые 200 мл жидкости добавить 1 чайную ложку. Способ применения: по 1 столовой ложке каждый час в течение 1-3 суток до полного исчезновения острых симптомов. Альтернативным вариантом этого рецепта может стать луковый мед. Для его приготовления надо отварить в сахарном сиропе 1 стакан сахара на 1 литр воды, 2 целые луковицы среднего размера. В процессе кипения отвар должен увариться наполовину. Половина стакана такого лукового меда – доза для одноразового использования. Это отличное средство от застарелого бронхита. Также можете приготовить луковый сок с медом. Мелко нарезанную луковицу смешивают с сахаром или медом, оставляют на ночь. Образовавшуюся жидкость выпивают за день небольшими порциями. Также можете взять 0,5 кг лука, очистить его от шелухи, измельчите и смешайте с таким же количеством сахара. Проварите луковую массу с сахаром в 1 литре воды на маленьком огоньке примерно 3 часа и добавляйте в эту массу 2 столовые ложки меда. Полученную смесь аккуратно перелейте в бутылку и хорошо закупорьте. Пейте по 100 грамм в день, но это количество нужно разделить на несколько порций. Также можете сделать молоко и мед от кашля. Это самое популярное средство от кашля. Особенно хорошо помогает буквально в первый же день избавиться от ночных приступов. На стакан горячего молока нужно добавить чайную ложку меда. Этот коктейль уже обладает мощными лечебными свойствами. Очень хорошо помогает от кашля редька с сахаром или медом. Тоже достаточно хорошо известный способ лечения кашля. Нужно нарезать тонкими пластинами черную редьку, предварительно очистив ее, и засыпать сахаром в произвольном количестве. Через 4-6 часов появится много сока, который нужно употреблять по 1 чайной ложке 4-5 раз в день. Если же хотите приготовить подобное лекарство с медом, то нужно сделать в черной редьке углубление в виде чашки и туда налить мед. Через несколько часов в углублении появится сок. Его и нужно принимать по 1 чайной ложке каждые 2-3 часа. Обычно хватает 3 дня для того, чтобы с помощью сока черной редьки избавиться даже от сильного затяжного кашля. Очень хорошо помогает также барсучий жир от кашля. При простуде у ребенка до 3 лет применяют барсучий жир только наружно. Растирают им грудь, спину и стопы малыша, затем тепло укрывают. Простуда и кашель быстро отступают. Этим методом можно лечить кашель у грудных детей. В более старшем возрасте детям барсучий жир можно давать и внутрь по 1-2 или же 1 чайной ложке в зависимости от возраста 3 раза в день до еды. Особенно это будет полезно, если ребенок постоянно болеет бронхитами. После приема барсучьего жира бронхи и легкие у ребенка укрепятся, повысится иммунитет, и он избавится от хронических болезней. Чтобы облегчить прием барсучьего жира, его растворяют в теплом молоке и добавляют мед. Все эти 3 средства – мед, молоко и барсучий жир – прекрасно дополняют друг друга в лечении кашля у ребенка. Кроме того, в аптеках продается барсучий жир в ампулах. Благодарим вас за то, что были с нами. Заходите на наш канал и подписывайтесь. До скорых встреч!